Всем привет, друзья! Буквально месяц назад я заменил стоковый выхлоп на выхлоп от СВД. Вот, сразу скажу, звучание мне его не нравится. Просили записать видео, как он звучит внутри салона. Сейчас давайте сначала послушаем, как звучит он снаружи. Ну, мне, в общем, он не нравится. На холостых еще как-то более-менее, да? Такой слабо бубнящий звук, довольно-таки приятный. Вот, а уже на оборотах звучание это становится какой-то не фонтан. Друзья, все слышали, местами как бы дребезжащий такой, местами пердящий. В общем, звук, мягко сказать, на любителя. На данный момент едем 70, около 70. Сейчас немного там выйдем на дорогу, где можно разогнаться побыстрее. Вот, и там уже послушаем, как он будет вести себя на скорости. В городе особо как-то не напрягает. Сегодня на улице тоже ветрище, погода меняется. Кстати, вот недавно залил новую прошивку от Челябы. Она уже для нового блока. Что-то она мне не зашла. Как-то она у меня моросит, в общем. Дает сбои какие-то. То обороты не падают, то еще что-нибудь. В общем, надо мне откатить, которая до этого была. Последняя версия для моего блока. Надо ее обратно залить. А это мне не подошла, поэтому я за нее рассказывать не буду. Это уже для новых блоков. Так сделали эксперимент. Так, ну вот сейчас мы едем 80, получается. Обороты уже приближаются к 3,5, тогда уже как резонанс, что ли, идет уже гул такой по кузову. И по трассе, если честно сказать, этот звук порой напрягает. Вот сейчас мы в данный момент едем 120. Постоянно будет у вас такое вот звучание, как гул по кузову автомобиля.
звучит. Конечно, в полной мере не передаст это звучание. В общем, не на такое рассчитывал.